Здравствуйте, с вами Stolz Market. Сегодня небольшой обзор отопительно-варочного камина АК от компании Meta по просьбе одного покупателя. Вот каминчик такой красивый к нам приехал. Сейчас он на поддоне стоит. Это заводская упаковка. Дополнительно он еще закрыт целлофаном. Отопительно-варочный камин АК – это стальной камин. Внутри у него идет футировка из шамотного камня. За счет этого камин может топиться дровами и бурым углем. Это 6-киловаттный камин, небольшой камин по размерам, по мощности. Обогреет площадь где-то в районе 50-80 квадратных метров. Отопительно-варочный камин АК с чугунной варочной плитой. Здесь в комплекте у нас еще есть руководство по эксплуатации. В руководстве все подробно написано, как эксплуатировать, как производить первую топку, как производить монтаж камина. Сверху чугунная плита красивая. Метабел. Это Россия с Беларусью. Съемные кольца, 2 кольца. Можно поставить, приготовить, разогреть пищу. Что там у нас внутри? Внутри мы видим, что отбойная плита. У нас дымоход не прямоточный. Боковые стенки декоративной плиточкой закрыты. Выход дымохода сзади. Только сзади. У Меты много каминов, где выход дымохода универсальный и вверх, и сзади. Здесь только сзади. Шибера в комплекте нету. Диаметр дымохода 150 мм. Вот, кстати, мы видим, что отбойная плита делает небольшой зуб. Дымовые газы ударяются, делают гиб и полетели через дымоход наружу. Здесь что-то в виде небольшой полочки над стеклянной дверкой. Стеклянная дверка небольшого размера, потому что сам камин по себе небольшой. И все правильно подобрано в плане топки, дверки, что мы открываем при правильном монтаже дымохода. Открываем дверь, у нас пламя, дымовые газы не вылетают, а тяга продолжается. Дровишки в районе 30 сантиметров. Давайте рулеточкой посмотрим. Так. Сейчас, секунду. Да, в районе 30 сантиметров. Это предельная длина. Чугунный колосник. Футировка шамотным камнем. Подача воздуха двойная. Первичная подача у нас регулируется на зольном ящике. Так. Это подача воздуха через чугунный колосник. Вторичная подача воздуха. Вторая рукоятка. Воздух поступает через вот эти отверстия и, скажем, отталкивает пламя, дымовые газы от стекла. Это для очистки воздуха. Здесь экспериментальным путем, когда мы установим камин, мы поймем, в каком положении у нас должны находиться вот эти рукоятки. На что обратил внимание? Дверка у нас герметична за счет шнура. Стеклокерамика выдерживает высокие температуры, с ней ничего не будет. Стекло дорогое. Зольный ящик выдвигается туго. Здесь, в зольном ящике, где он устанавливается на камин, тоже проложен шнур. Зольный ящик выдвигается туго, потому что, не знаю, увидим мы, не увидим. Так, попытаюсь показать. Нет, освещение требуется. С правой и с левой стороны, в глубине, там в виде небольших пружин. Эти пружины у нас прижимаются к зольному ящику. Вот видите, полоски остались. Для чего это делается? Это делается для того, чтобы зольный ящик, когда мы выдвигаем, он у нас не отходил, то есть плотно прижимался к шнуру. За счет этого мы можем герметично закрыть и зольный ящик, и саму дверку.
То есть за счет герметичности мы можем регулировать интенсивность горения и перевести в печку в работу длительный режим, режим тления. За счет вот этой ручки, еще раз говорю, происходит очистка стекла. Так. Здесь у нас что-то в виде дровницы. На самом деле дрова здесь хранить во время эксплуатации нежелательно. Так немного просушить, но не забыть, что дрова, потому что все вот эти поверхности камина, они будут горячие. Это металлический камин. Вот такой компактный каминчик. Камины бывают углового пристенового варианта. Это именно пристеновой, когда мы просто ставим перед одной стеной, не в угол. А именно вот так. Будут вопросы, спрашивайте. По комплектации дымохода вам подробно подскажем, расскажем, сбросим смету, определим стоимость монтажа. Если требуется, возможен выезд специалиста на объект. Всего доброго, до свидания.